Здравствуйте, ребята! Тема у нас сегодня праздничная, предновогодняя. Мы ее сейчас с вами сформулируем. Такая будет тема. Колокола и колокольчики. И еще колокольные созвучия в музыке разных народов. Вот такая у нас интересная тема, действительно связанная с Новым годом. А почему? Вот мы об этом с вами и узнаем. Ну, прежде всего, мы начинаем с презентации наш рассказ. Да? Так. Итак, колокола и колокольчики. Такие веселенькие, вообще разные. Прежде чем говорить о колоколах, наверное, следует сказать о том, где они использовались, применялись, откуда вообще пошли колокольные звоны, зачем они были нужны. Все вот эти вопросы, для какой цели, из чего изготавливают колокола, да, и вот от того, из чего их делают, от материала, да, от этого и зависит, для чего же они нужны, то есть функциональность, да, колоколов. Вот такая вот у нас зависимость прямая. Так. И в каких случаях колокола и колокольчики используются в музыке? Вот три основных наших вопроса. Мы на них отвечаем сейчас с вами. Заглянем в прошлое. Отправимся мы в Новгород, на Новгородское вече. А что такое вече? Вече – это совет, народное собрание на Руси, где обсуждались вопросы войны и мира и кандидатуры князей и посадников. Вот собирались на вече, а чтобы узнать, что нужно собраться на площади, для этого и применялся тот самый перезвон колоколов. Или звучал благовест, или набат. Вот в каком случае звучал набат, когда благовест, а когда перезвон, тут вот надо еще разобраться тоже. Звон, набатный колокол – это сигнал о какой-то беде, например, о пожаре. И во время вьюг, когда путники заблудились где-то в степи, то когда звучал колокольный звон, даже особенно набатный, он сильный, то путник слышал и шел на звук колокола. И таким образом находил дорогу вот во время вьюги или в тумане. Благовест сообщал благую весть, то есть радостную весть. А перезвоны, когда был праздник, то вот такие перезвоны начинались, как бы переговоры колоколов. О чем же сигнализировал колокольный звон? Вот здесь мы говорим о том, что у колокола была такая важная сигнальная функция, то есть он сообщал о том, что происходит в мире, что происходит в этом месте или в этом городе, потому что иного способа рассказать не было. Вот с помощью колокола обо всем и говорили. Так, мы сейчас с вами должны будем послушать отрывок из оперы Глинки, посмотреть эпилог. Ну, я думаю, что этим мы еще займемся. И обязательно я вам выложу вот все вот эти видео отрывочки, видео иллюстрации к нашей презентации обязательно выложу. Но, тем не менее, идем мы дальше, да? И когда
будете смотреть презентацию, то вот нужно будет ответить, видеоиллюстрацию, тогда нужно будет ответить на вопрос, куда идут люди. Но это я вам отдельно прямо вот так расскажу потом. Так, вот теперь тот самый набатный колокол. Да? Такие стихи. Тот колокол, что звал народ на вече, вися на башне у кривых перил, попал снаряд, летевший издалече, и колокол, сердясь, заговорил. Услышав этот голос недовольный, бас, потрясавший гулкое нутро, в могиле вздрогнул мастер колокольный, смешавший в тигле медь и серебро. Он знал, что в дни, когда стада тучнели и закрома ломились от добра, у колокола в голосе звенели малиновые ноты серебра. В этом стихотворении можно заметить, автор говорит о материалах, из которых изготавливали колокол. Вот медь и серебро смешивали, но это вот большие металлические колокола, вот большие колокола, да, мы сейчас говорим о них. Так почему же поэт говорит о голосе колокола? Вот это интересный вопрос. Давайте посмотрим, может быть, удастся ответить на этот вопрос. И действительно, у колокола, как у человека, есть язык, губа, о которой ударяет вот эта часть колокола, есть звуковое кольцо, есть заплечики, поясок, плавный переход от верхней к средней части колокола. Даже есть талия, которая обычно украшалась различными надписями, узорами и изображениями святых. Кроме того, у колокола была корона, через которую, вот через ушки, да, пропущены крепежные тросы. А вот это и есть те самые крепежные тросы, которыми колокол подвешивается к хомуту прочной горизонтальной балки, закрепленной на звоннице. И вот эта самая верхняя часть, собственно, колокол, да, и называется голова. Голова. Сейчас мы говорим уже о важной такой задаче, которую выполняет вот этот колокол. Сейчас мы его назовем. Задача – это символ. Вот этот колокол является символом России. Это царь-колокол. Он был отлит по указу императрицы Анны Иоанновны, и в XVIII веке, до настоящего времени это самый большой колокол в мире. Его вес почти 202 тонны, высота 6 с лишним метров. Надпись на колоколе сохранила имена его создателей. Лил сей колокол российский мастер Иван Федоров, сын Моторин, с сыном своим Михаилом Моториным. Третьим мастером был Федор Медведев. Уж не прадед ли прапрадед нашего директора Павла Викторовича. А сейчас от большого-большого царь-колокола мы с вами отправляемся на Валдай. И уже из Москвы переходим на Валдай, да, и знакомимся с маленьким колокольчиком валдайским, который звенит. Вот, куда же прикрепляли колокольчик? Куда же прикрепляли? Под дугой колокольчик поет, под дугою да подвязывай. Вот здесь висит маленький валдайский колокольчик,
Дзинь-дзинь-дзинь звенит, и тройка встала, да? Ямщицкие колокольчики были в первую очередь необходимы на главной, самой оживленной дороге России, Московско-Петербургском тракте. Центр производства их возник на Валдае. Ну вот давайте карту смотреть. Из Санкт-Петербурга в Москву мы едем. Нет, наверное, из Москвы в Санкт-Петербург. Проехали Клин, Тверь, Торжок, так, Вышний Волочок проехали, маленькие деревеньки и попали на Валдай. Вот в серединочке как раз Валдай, да, вот тройки. Раньше автомобилей не было, но вот на таких вот тройках запряженных, да, и у каждого колокольчик поет, и на Валдае еще и можно прикупить был колокольчик. Вот видите как. И поехали дальше, да, поехали дальше. Вот тут вот проехали все вот эти вот населенные пункты и в Санкт-Петербург попали. Вот как. Такая дорога была самая оживленная, по ней постоянно тройки туда-сюда, да. И вот движение такое. Каким еще животным, у нас следующий вопрос, каким еще животным полагался колокольчик и зачем? Вот тут, наверное, следует припомнить, может быть, бабушкину деревню, да, пасущихся там, наверное, может быть, козочку или коровку. И чтобы коровка не потерялась, да, вот если бы мы с вами были в классе, то мы бы обязательно поиграли в игру «У кого колокольчик?». Ну что же делать? Мы не в классе и говорим с вами, что вот это ботала называется, да? А что такое ботала? Это глухая погремушка, колокольчик из железного медного листа или дерева, который подвешивается на шею пасущейся коровы или лошади, чтобы хозяйка издалека услышала, что коровка где-то тут рядышком ходит, да, слышала. Ну вот теперь опять из чего же отливали, как делали колокола? Видите, в земле вот такое большое отверстие, туда заливал, то есть это форма, да, такая своеобразная, и заливался металл, конечно, расплавленный, медь, бронза плюс серебро. Какое-то время проходило, ну, наверное, достаточно много, наверное, сутки проходили. И вот, посмотрите, уже металлическую вот эту металлический колокол уже готовый вынимался, да, канатами и подвешивался. Вот, пожалуйста, можно было уже звонить в колокола. Ну и, конечно, мы с вами можем увидеть на картинке и назвать те материалы, из которых делаются еще колокольчики. Делаются не только из металла. Вот вы мне ответите, из чего же еще делаются колокольчики. В наших ответах в нашей группе напишите мне. Так. И теперь мы говорим, а как же связан колокольчик с Новым годом? Кто к нам приходит в Новый год? И как мы слышим, что этот кто-то приближается уже вот близко-близко на пороге, да? Как можно услышать? И вот сейчас мы начинаем бить склянки, ну, не на корабле, а вот на нашем с вами уроке. Что же означает бить склянки? Слово «склянки» происходит от устаревшего названия песочных часов, скляницы, имевших получасовой запас хода. Во времена парусного флота матрос, стоявший на вахте, переворачивал эти часы и попутно сигнализировал об этом в колокол. То есть, да, то есть мы с вами сейчас бьем склянки, это значит, что видеоурок заканчивается, а домашнее задание и на этот урок, и на следующий, наверное, до конца декабря сделать декоративный колокольчик, украшение на елку. У вас в тетрадочке есть выкройка этого колокольчика и описано, как сделать.
Все вот эти необходимые, всю необходимую информацию я вам сообщу в группе. Вот на этом мы заканчиваем наш видеоурок или первую, наверное, часть видеоурока про колокола и колокольчики. Мы еще продолжим разговор этот. И потом еще посмотрим с вами видеоиллюстрации замечательные, послушаем музыку и ритмическое задание еще выполним. Ну, всего доброго, ребята. До встречи.